все достанут. Блин, у меня так ботинок скрипит. Что, совсем дураки, что ли, а? Антон, где твоя работа? Ну, сидят же тупые, ну невозможно, ну. Антон, так знаете что? Вот родительское собрание будет, я покажу эти ваши позорные чертежи, и родители пусть подписать. И больше ставить. Никита, сядь нормально. Он меня снимает. Ага, конечно. Убери телефон, я сейчас матери смс отправлю. Я не снимаю. Я тебя сейчас сниму и матери отправлю. Так непонятно. Я говорю, вот ответь с кем-то. Хорошо. У тебя свои мозги есть или ты вот копируешь их? Кого я копирую? Кого? Ты же вот все начертил уже? Да. Все овалы, все три? Нет. А почему?